Как же меня, друзья, доброго дня, драгоценные, как же меня бесит вот это вот руками мыть посуду. Ну, ё-моё, я же человек, а не посудомойка. И если вы тоже человек, а не посудомойка, купите, вот, пожалуйста, от Манфилда за 1 рубль, вот от Midea за 1 рубль. У вас даже есть выбор в ширину на 45 сантиметров, либо на 60 сантиметров. Купите вы за 1 рубль при соблюдении условий акции. А какие условия акции? Обращайтесь в личные сообщения, звоните. Всем отвечу. Всем хорошего дня.